Добрый день. Вопрос. Какую печь выбрать для отопления дачного дома? Выбор. Камин, стальная печь, чугунная печь. Рассмотрим наиболее оптимальный по расходу дров. В 1 килограмме сухих дров 20% влажности после года хранения или 2 можно получить 4 киловатта энергии. Стоимостью, в зависимости от региона, пускай рубль. За рубль можно. Как эти 4 киловатта выгнать в помещение? Рассмотрим все материалы, из которых можно соорудить печь. Кирпич. Кирпич у нас самый считается лучший экологический. И печь, набравшись тепла, будет греть целые сутки, а то и больше. Что из этого получается? Кирпич. Кирпич. На самом деле кирпич не такой и материал хороший для отопления своего дома, поскольку у кирпича низкая теплопроводность, она 0,59 наравне с водой идет, и удельная теплоемкость всего 880 джоулей, ниже, чем у стали, у чугуна и тем более у воды. И даже у воздуха будет 1000 джоулей, будет больше теплоемкость. То есть мы, собрав большую печь на 2 тонны, сначала будет проблема, как ее нагреть, потому что у нее 0,6 ватта теплопроводность, все будет вылетать в трубу. И второе, после того, как он наберет тепло, он больше уже не будет набирать, а будет только отдавать из этих 800 джоулей. Больше уже не подтопишь. И если печь остыла, печь протопили, а в доме холодно, больше ее не будешь подтапливать. Кирпич при нагреве уже не будет брать тепло, а только перегреваться и будет трескаться. И на этом протопка закончится. Надо будет ждать, пока он отдаст тепло, и по новой можно его будет нагревать. Идеальным вариантом, чтобы вы не путались в магазине и сами представляли, что представляет одно или другое изделие, это получается стальная буржуйка. У стали самый у стали высокий коэффициент теплопередачи 50 джоулей в зависимости от сплава. Это у нас получается в 100 раз больше, чем теплопроводность, чем у кирпича. То есть она сразу тепло выдает, сталь. Даже быстрее, чем чугун, потому что у нее стенка толще. То есть если вы сделаете стальную нержавейку, берете стальную печь с тоненькой стенкой, она сразу будет вам отдавать тепло в помещение. Это оптимальный вариант. Если с боков, вот ориентировочно как здесь, будут сделаны воздуховоды, здесь они не рабочие, и будет конвекция, снизу будет забираться воздух, подаваться наверх и выкидываться, это будет еще эффективней. По объему нужно выбирать, сколько килограмм дров туда можно заложить. Килограмма берем 2 киловатта, если 2 килограмма, уже будет 4 киловатта. 8 киловатт, 4 киловатта можно получить с 1 килограмма. С 2 килограмм 8 киловатт. Соответствующий объем железной печки, и будет 8 киловатт она давать напрямую через стенки. Потому что вот самой быстрой отдача тепла будет со стальной буржуйки с конвекционными решетками. Второй по отдаче будет чугунная печка, только из-за толщины металла. Но она будет служить намного дольше. Чугун не прогорает и не корродирует. Поставили чугунную буржуйку, начали греть, через час будет тепло. Поставили стальную буржуйку, начали греть, сразу тепло. Так, вот такие подсказки. Для того, чтобы
Это по отоплению напрямую воздуха. Воздух является хорошим теплоизолятором с коэффициентом теплопроводности 0,02, и его тяжело прогреть. Поэтому снять с наружной поверхности тепло с железа или с чугуна довольно проблематично. Даже обдувай его не обдувай, много не получишь. КПД максимально сколько будет с конвекцией по бокам этой буржуйки, столько и будет. Больше не получится. Если запасать энергию от дров, то здесь единственный вариант — это получается вода. Она является идеальным материалом для передачи тепла. Принцип работы: вот здесь два котла. Максимальный теплосъем получается с водяной рубашкой из стальных котлов, потому что ее можно придать любую форму. Принцип работы и котлов, и печей одинаковый. Здесь получается у нас, горит топливо и выкидывается в трубу под действием разрежения в трубе. Проходя по теплообменнику, забирается тепло. Попроще котел, как и эта печь, через зуб перекидывает, как и в каминах, чтобы не сразу в печь шло, а поднималось вверх и проходило уже по горизонтальному участку, подогревая. И в этой печи то же самое сделано. Так, сейчас мы посмотрим. Вот это печь-камин. Печь-камин с возможностью топить. Вот что мы видим. Пожалуйста. Вот она. Зуб у нее торчит. Вот он. Не дается. И здесь еще одна площадочка. И между ними проходит тепло и выходит в трубу. Вот так, придя в магазин, можете ориентироваться на характеристики материала, из чего сделана печь. Стальная печь будет сразу тепло отдавать через стенки. Чем тоньше стенка, тем быстрее будет передаваться тепло. Чугунная будет чуть подольше из-за толщины. Любая обкладка, вот смотрите, здесь сделана футировка в этой печи. Вот она внутри идет. Внутри идет топка обложена кирпичом шамотным. Стенки топки уже тепла не передают. Низ через колосник, зольник и нижняя часть камина тоже тепло не передают. Вверх. Вот вверх у нас тепло передает. Единственный место, которое передает тепло, это верхняя часть в этом камине. Она выдает 192 градуса. 192 градуса, в то время, когда двойная стенка выдает 155 градусов. Боковые стенки, которые закрыты плиткой и на которых нет конвекции, снизу ничего не забирается, и закрыта плиткой, не нагревается абсолютно. 16 градусов температура дома. Вот так получаем. Мы обогревательный прибор для дома. Сразу топить воздух стальная печь. Дольше, если дровами будем пользоваться, котел. Стальной котел с развитым теплообменником, чтобы он снимал тепло все и выдавал газы не более 200 градусов. Чтобы все тепло передавалось в дрова. Вот в этом камине, на этом вопрос по выбору печи я объяснил, какая печь будет как работать, стальная, чугунная, с
с футировкой теплообменника, без футировки теплообменника. В этом камине, эко-камина, сделано 3, получается, шибера. Верхний под стеклом и нижний. Сейчас дрова горят на верхнем поступлении воздуха. Если мы его побольше откроем, вот они повеселее загорели. Это как подовое горение. Открываем под стеклом, он еще больше воздуха загорается. Можем открыть. Вот открываем все отверстия. Дрова загорелись. При таком пламени оптимальная теплоотдача от дров. Можете проследить по трубе. Если нет никакого дыма из трубы, значит дрова горят у вас правильно. И все тепло, 4 киловатта с килограмма, передается в помещение. Дымоход лучше ставить в доме, я предпочитаю, потому что с дымохода тоже идет тепло. Труба греется. Ух ты, блин. Тут уже градусов больше 80. И все это тепло будет в доме. Благодарю, до свидания.